Здравствуйте! Рассмотрим задачу управления роботом, имеющим три независимых колеса. За основу возьмем научную работу автора по фамилии Тоболин, опубликованную в научном издании «Актуальные направления научных исследований 21 века. Теория и практика». Реализуем систему управления роботом в симуляторе логических схем Храдла. Для начала обозначим кнопки управления иксами, а движение колес – игреками. При нажатии кнопки вперед, левое, правое и переднее колесо вращаются вперед. Таким образом, робот движется вперед. При нажатии кнопки назад, левое, правое и переднее колесо вращается назад. Таким образом, робот движется назад. При нажатии кнопки вращения, левое колесо вращается назад, а правое и переднее колесо вращается вперед. Таким образом, робот вращается против часовой стрелки. Все обозначения представлены на текущем слайде. Исходя из вышесказанной информации, составлена таблица истинности, полностью отражающая процесс управления роботом. Используя таблицу истинности, составим сначала SDNF, а затем с помощью эквивалентных преобразований получим выражение с минимальным числом операций. Реализуем полученные формулы в симуляторе логических схем Храдла. Проведем тестирование примеров, где y не нулевые. Для этого рассмотрим второй, третий и пятый примеры. Вот второй пример, при котором работает кнопка вращения. Вот третий пример, при котором работает кнопка назад. Вот пятый пример, при котором работает кнопка вперед. Если рассмотренная видеозадача вам показалась интересной, отметьте это в комментариях. Напишите, какие еще задачи, решение которых возможно с привлечением булевой алгебры, вы хотели бы увидеть на канале. До новых встреч!